Привет, я Амара, веду канал о красоте и здоровье. В прошлом выпуске мы с вами сделали обзор на вот эту вот книжку с косметикой. Если пропустили, обязательно вернитесь, посмотрите. И сегодня для того, чтобы вынести окончательный вердикт относительно вот этого бьюти-продукта, я сегодня буду краситься, используя косметику из вот этой книжки. На мне уже тональный крем, корректор и пудра. Все остальное, за исключением туши для ресниц, будет в моем макияже из вот этой книжки. И в конце мы с вами решим, стоит ли оно того или нет. Давайте краситься. Ну что, начинаем макияж. Основа на лице у меня уже есть, и я начинаю с румян, потому что это вообще мой любимый этап в макияже. Я выбираю вот этот темно-бордовый, обожаю этот цвет естественного румянца, и он наносится очень легко, румяна мало пигментированные, с ними сложно переборщить. Дальше я открываю последнюю страницу и смешиваю вот эти вот два цвета, даже не знаю, что это за продукты, я их использую вместо бронзера. Следующим этапом были хайлайтеры, и я выбрала такой средний оттенок. Оказалось, что хайлайтер очень пылит. Вообще я думала, что он более сияющий, но мне как-то слабо видно сияние, поэтому я наслаивала и более светлые оттенки, и самый светлый белый оттенок, но как будто бы ничего особо не изменилось, и сияние осталось таким же деликатным и таким незаметным. Дальше я красила брови, и как мне первоначально показалось, что эти цвета будут очень для меня темными, оказалось, что они вполне себе нормальные, только слишком теплые. Я люблю все-таки оттенок похолоднее, но в целом это обычные тени для бровей, ничего в них такого. Я даже взяла вот более темный цвет для апекса бровей. Далее я приступаю к самому интересному, это тени, очень красивые здесь рефилы. И я долго выбирала, каким же цветом начать. Выбрала такой нейтральный, но он вообще не набирался на кисть. Я долго и пыталась набрать продукт на кисть. Далее, когда я начала наносить его на кожу, я поняла, что оттенок какой-то рыжий. Нижнее веко я просто как будто бы запудрила таким песочным оттенком, и дальше взяла оттенок потемнее, который тоже оказался почему-то рыжим. Дальше я решила взять одни из самых темных оттенков и прорисовать межреснички, но как будто бы эти цвета тоже недостаточно темные, и они были просто чуть-чуть темнее и опять-таки такого кирпичного цвета. Дальше я набрала на палец сияшку на подвижное веко. Посмотрите, как ходит в коробочке рефил. Ну, сияшка такая просто полупрозрачная. Самый светлый оттенок я нанесла в уголок глаз. Как вы тут видите, макияжем глаз я недовольна. Осталась дальше надежда на помады. Я беру такой нюдовый оттенок, начинаю наносить его на губы и понимаю, что он тоже рыжий. Мне это вообще не нравится, я ищу другой оттенок, набираю как будто бы более розоватый, и он тоже рыжий, просто чуть-чуть поярче. Но я уже начала наносить этот оттенок, полностью закрасила им губы. Вот здесь видно, что мне не нравится, потому что я не люблю теплые оттенки в макияже. Дальше я решила попробовать чуть более темный оттенок в качестве такой обводки для губ, но и тут цвет не особо отличался. Дальше я добавляю тушь, и вот что у меня получилось. Такой легкий повседневный нюдовый макияж, с ним действительно сложно переборщить, оттенки не пигментированные, и, к сожалению, это вообще не мои цвета. Я люблю более холодные оттенки для своего макияжа. Ну что, вот такой результат у меня получился. И самое странное, что я до сих пор не знаю, как я отношусь к вот этой косметике. С одной стороны, действительно можно сделать весь макияж за исключением тона, ну, корректора, да, пудры и туши. Все остальное, все здесь есть. Я люблю такое. Но, с другой стороны, во-первых, все действительно слабо пигментировано. Хотя это может быть плюсом, если вот эту книжечку дарить в подарок, например, подростку, да, чтобы не переборщить с макияжем. Тут надо прям очень стараться, чтобы переборщить. Во-вторых, здесь, например, оттенки теней как будто бы все одинаковые. Вот здесь в рефилах они кажутся абсолютно разными, но когда наносишь на глаза, ну, одно и то же, просто рыжее. То же самое с помадами, как будто бы все очень похожее. Может быть, конечно, нужно что-то
как-то получше раскрасить все это. Ну вот, кстати, румяна мне понравились. Да, румяна понравились. В общем, я даже не знаю, что сказать, как это оценить. У меня есть желание, чтобы окончательно поставить точку в вопросе вот этого, сделать яркий вечерний макияж. Просто мне кажется, что это сделать не получится. Просто я думала рекомендовать вот эту штуку как косметичка такая походная с собой в поездку на разные случаи жизни. Так вот, пока что это только такой casual повседневный макияж, и то довольно легкий, и то довольно однообразный, учитывая то, как смотрятся все эти оттенки на коже. Давайте дадим последний шанс этой книжке, и в следующем видео попробуем сделать вечерний яркий макияж, и тогда уже придется решать. Пишите в комментариях, что вы думаете об этом макияже, что вы думаете об этой книжке. Обязательно ставьте этому видео ракету, подписывайтесь на канал и ждите новых видео. С вами была Амара. Пока-пока.